Всем привет! Вы на канале Польза.ком, и сегодня я наконец расскажу вам о гаджете, который, не побоюсь этой эпичной фразы, половина мира ждала больше года. А именно о беспроводных наушниках Xiaomi AirDots, которые не только могли бы, но и, по моему мнению, безапелляционно составили конкуренцию яблочным AirPods. Но сегодня не об этом. Как вы видите, купил я наушники не в Китае, там мне их приобрести не удалось, а у товарищей из Российской Федерации, который живет на Дальнем Востоке и с любезностью мне их перепродал за упоминанием о нем в ролике. Он как раз успел купить с китайского JD первую партию из 4000 наушников. Ладно, хватит лирики, и теперь 20 фактов о новых наушниках Xiaomi, как всегда максимально кратко и быстро. Для начала упаковка, она движется прямым темпом к масс-маркету. Это уже не перфорированный картон, как и в MS-фитах, но выглядит все равно достойно. Как подарок пойдет, но в идеальном состоянии из Китая к вам, скорее всего, упаковка не прилетит. По информации на обороте коробки легко можно понять, когда именно ваша партия была произведена, и увидеть базовые характеристики. Впечатление при вскрытии просто вау, сопоставимо с ощущениями, когда вскрываешь AirPods, если их очень ждал. С первого взгляда видно, что продукт качественный. В комплекте бокс, зарядка, 2 наушника, провод для зарядки, что довольно странно, провод и наушники без логотипа Xiaomi, и 2 сменных комплекта амбушюр различных размеров. Руководство можно не считать, оно все равно на китайском. На крышке блока зарядки логотип Xiaomi еле различим. На нижней части блока зарядки индекс модели наушников. Форма наушников похожа на форму блока зарядки. У них также идентичный материал поверхности. Очень тугая крышка, которую не так просто и открыть, что довольно хорошо для сохранности. Хотя даже если вы забудете ее закрыть, потерять из нее наушники практически нереально. В каждом наушнике есть маленький микрофон для довольно посредственной связи. Слышимость микрофонов этих наушников, скажу прямо, хорошей назвать сложно. Сразу несколько важных по их работе моментов. Когда вы вынимаете из ушей любой из наушников, воспроизведение, как в айфоновских AirPods, не останавливается. Также оно не останавливается, если вы вынимаете из ушей оба наушника. Но при попадании в док-станцию на магнит наушник отключается и перестает играть. Второй наушник при этом продолжает воспроизводить аудио. Но такой алгоритм касается только левого наушника. Если вынуть правый и положить в док-станцию, а он считается основным, левый ведомый, на левом наушнике воспроизведение также остановится. Если вынуть оба наушника и положить в док-станцию для того, чтобы снова создать пару с носимым устройством, достаточно нажать сенсорную кнопку на правом наушнике после того, как вы эту пару достанете из коробки. Левый наушник подключится автоматически. Размеры наушников таковы, что даже при активных занятиях спортом, включая бег и турник, наушники из ушей у вас не выпадут. Протестил железно, даже на турнике они не вылетают. Довольно странно, что при таких же технических решениях, к которым относится диаметр мембраны в 7,2 мм, наушники, в отличие от QCY и подобных форм-фактора наушников, обладают просто феерическим качеством звука. Теперь несколько сухих цифр. Емкость аккумулятора каждого наушника составляет 40 мАч, что дает 4 часа непрерывного воспроизведения музыки при громкости звука на 50%. У меня отыграли они, учитывая, что они новые, при тесте 4 часа 7 минут на 50%. А кейс, емкость аккумулятора которого 350 мАч, увеличивает этот показатель до 12 часов. То есть суммарно мы можем перезаряжать наушники 3 раза из одного полного заряда кейса. Наушники стоят 199 юаней в официальном магазине. Это около 1920 рублей. Но сейчас в наличии нет. Что делает их значительно дешевле их аналогов. С Алиэкспресса их продавцы упорно не отправляют. Стоят они там около 2600 рублей. Я заказывал, мне их в итоге не отправили. На китайском JD 260 юаней, около 2500 рублей. Они отправляют, но я с них не заказываю. Вот заказывал мой товарищ, опять же, с китайского JD себе на Дальний Восток. У наших перекупов 5000 рублей, но это как с третьими бендами. Потерпите месяц и получите за 2000 рублей то, что другие 2 года подряд покупали за 10 тысяч. Размеры наушников очень малы. 23 мм на 14,5 мм и на 13 мм. Бокс, соответственно, 62 мм на 42 мм на 26 мм. Весит все это добро просто минимально. А именно, наушники по 4,2 грамма, что не ощущается совсем. Блок зарядки весит всего 38 грамм, как видите. Блок у бокса, что довольно важно, имеет вход не Type-C, как везде пишут и указывают, включая Яндекс.Маркет, а обычный micro-USB, что довольно удобно. Защиты от воды нет, поддержки aptX нет. На максимальной громкости от этих наушников у вас заболит голова,
права, они просто нереально громкие. У меня таких громких ушей еще не было. Активное шумоподавление в наличии, может быть, в этом и есть причина. Даже на минимальной громкости окружающий мир практически не слышно. В метро вы точно не сможете услышать ничего, даже в половине громкости. Есть небесячий диод индикации на каждом наушнике. Мигание не раздражает даже ночью в темноте. Как я уже говорил, микрофон пишет звук довольно посредственно. На каждом наушнике расположен довольно чувствительный сенсор. Я бы даже сказал, слишком чувствительный. Технология TWC True Wireless Sound реализована у них ничуть не хуже, чем в AirPods, за счет чего звук получается глубоким и насыщенным. В довесок они обладают двухканальным стереозвуком. И разумеется, у них голубой зуб 5-го поколения, который по заявлению производителя берет на 10 метров, у меня он не терял связи до 20 метров. И если вдруг вы не совсем в теме, с девайсами на голубом зубе версии 4.2 AirDots будут работать тоже великолепно. Вот со временем зарядки наушников они, конечно, напортачили. Чтобы полностью зарядить наушник, вам понадобится мариновать его в кейсе 1,5 часа, а чтобы полностью зарядить док-станцию, понадобится бодрых 2,5 часа. Совсем не быстро. На 2 тапах просто вызывается Google помощник, либо можете вызывать на него Алису. А при игре в PUBG задержка около секунды. Я не знаю, в чем причина, но некоторые пишут, что причина как раз в игре. У меня на многих наушниках такая проблема, особенно беспроводных. При звонке тап примет звонок, секундный тап, и вы отклонили вызов. Двойной тап во время разговора, и вы отключаете звук. Отдельно хочу отметить, что микрофон для записи аудио не подойдет, но для разговоров он более чем приличный. Звук передает чистый, без искажений, и на улице разговаривать удобно тоже. Кстати, кто не подписан, подпишитесь, на канале постоянно в розыгрыше Mi Band 3 и Ana Band 4 Run Edition. Для участия необходима подписка, колокольчик, лайк и любой коммент к любому видео. 15 и 30 числа каждого месяца рандомно один из этих девайсов улетает одному из подписчиков. Подробности в описании. И напоследок, кто хочет, чтобы я трезво сравнил их с яблочными AirPods'ами, пишем в комменты, сделаю. Понравилось, делитесь. Если нужен контакт человека, который ввозит товары из Китая, смотрите в описании. Есть контакты там. Без него я бы эти наушники не получил. Скорее всего, в подобных ситуациях, когда мне нужны будут товары срочно на обзоры, наверное, буду все-таки заказывать у него. На канале ролики минимум 2 раза в неделю, а обычно чаще. Уже больше 100 обзоров на множество полезных товаров. Подписывайтесь, спрашивайте, отвечу всем. Польза.com рекомендует некоторые из товаров Xiaomi. Удачи вам, дорогие друзья!